Да, Про нележне выполнение обов'язків директора КПРИН, будь ласка, будь ласка, питання розглядайте, доповідає вопинок Вікторія. недавно у нас было отключение на рынке света, предприниматели рынка практически две недели были без света, а именно это было в ручном режиме рубильники, включались, выключались, соответственно, потерпели, потерпели убытки у многих предпринимателей холодильники, потер, полетели реле в холодильниках, в других, скажем, точках, там, где подключены, тоже были убытки, там, где кроме и продукция пропала и так далее. То есть ситуация. Ну, серьезная. кроме этого, это как раз были морозы, люди и мерзли. Плюс еще есть такие у нас торговые палатки, которых за счет освещения привлекаются люди, которые вернее, привлекаются люди, и они заходят и, соответственно, ведут торговую деятельность. Все в темноте невозможно было торговать, люди претерпели убытки. Поэтому, конечно, звернулись в Мешканте, вернее, работники рынка, предприниматели ко мне, как профсоюзной организации. Потом звернулись до Минского головы и звернулись до нашей комиссии. Кроме этого, это, этот вопрос поднимался не первый раз. И этот вопрос уже давным-давно актуальный, потому что каждый год, когда наступает холода, и не выдерживает э -э и не выдерживает, и начинается постоянное отключение. И это из года в год. <толкнуть> Этим летом то же самое поднималось у нас на нашей комиссии, это было и зафиксировано, и под видео, и э под протокол э были вызваны э э э э э директор рынка, заступник, управляющий. Вот. При этом обещали, что проблема будет устранена, а эта проблема была в счетовой, как я так понимаю, потому что тут у меня есть и э, есть обращение тоже на рынок с рынка предпринимателей. То есть пообещали, что в скором времени тут устранится. Оно не устранилось, соответственно, и э, во время холодов подключали отопительные э, приборы. І от такий колапс. Тому звернення від мешканців є. будь ласка. Дякую. У мене дякую. ще таке питання. А давайте дякую. Так, Васильович. Збудували, будують там другий поверх, там, там де прохід до оптового магазину Восток. Зробили все красиво, зробили відливи. Відлив цей зробив людям під ноги. І сьогодні навіть починає танути, вони там підставляють шиферини, зараз, як почне замерзати, розставати, там люди будуть падати, там буде като. Хто, хто це відповідає за те, що людям під ноги зробили злив води з такої великої площі криші? Хто це бездумно так зробив? Дякую, питання було задано. Так, давайте. Давай, давай. так, так, да, давай, давай. давай. два, три, четыре, все, один. Раз. Давай. Александр Георгиевич, кроме того, вы действительно летом начали обследовать киоски. Это было действительно так. Для того, чтобы устранить сейчас, одну секунду, устранить какие-то вот по, по этим по киоскам... Как, О, речь, по внешности, речь, да, и так далее. То есть в наших киосках был произведен монтаж заземления, как вы говорите, контур. Это все правильно. Правда, это было. И это и первое мое заявление, что у нас каждый киоск действительно должен быть по технике безопасности э, проверен и соответствовал э, технике безопасности. И вот... Э, когда это проводился конкурс, работы проводилась работниками КП «Городской И вот обращение было. Какой конкурс? Подождите. Прав. Подождите, какой Можно конкурс? Так, так зачитайте. И, да, смотрите, а значит, значит, мой соль, соль. значит Бабринок Вадим Юрьевич обратился с таким письмом о том, что на, этих, на наших киосках было заземление. И с нашей стороны, с каждого киоска было взято по 450 гривен, с каждого киоска, в котором есть свет. И вот он попросил, просим вас выдать нам квитанцию об оплате и акт выполненных работ. Квитанция об оплате, вот это вот число 16.08.16. .16. Ответа первых, ответа не было. Да, Директор городской ну, рынок Шавай. Я выполнял работы. Значит, Мы за каждый киоск по 450 Я еще раз говорю, работали напрямую, занимался север запой директора ну, на даете? прямой. Я Это не к нему. Все вы, все вы? Все рынок, не касался этого вопроса вообще. Я сказал, на рынок эти деньги вообще не касаются. Вы напрямую работали в зеленых. Напрямую. Если там в нерабочее время участвовал какой-то следствием, копал, забивал, ну так ради или поздно. Какое вы отношение к давать документы если вы заземлилили они им должны дать они им, им дали документы а, а у нас тоже -то есть документы о проведении работах. О, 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 о. А о, а да у них есть у них же есть у них же есть а, а, же есть. Да. а, а заземление а вот о том что агитация о том что она это стоит 400 давайте там вопросы І, і пусть да. он ответит. Так, до вас же да, да. это заявление да. було. Ви не не было. Что не написали? Ну, мы, мы ему объяснили, что это напрямую идет вопрос э, с забоем. Так а что вы за боимся? Я, не, не, платыли. Забои платыли. Забои платыли, да? я не знаю, у нас забою. Ну, заказчик, да, заказчик. Деньги собирал, собирал работник рынка. Я да. еще раз говорю. И и соберед соберед заказчик Знаешь, что вот работа, у у за Значит, люди Он работает. У нас есть акты. Нам дали акты о заземлении Киос. Виктория, вы заключали забои в какие-то персонажи? Значит, кто-то заключал же их эти на эти работы. Кому и шли оплаты, то есть, другими словами? Да, от кого?

Николай, да. еще... поговорим Ну что, ну, ну, И еще один последний момент. Подключены ли торговые павильоны к рынка? Подключены ли торговые павильоны, которые находятся перед рынком? Да. Плечи, да, вот можно Они подключены к этой трансформаторной подстанции. Они отдельно ездили в Запорожье То есть и есть выбивали. В... Там не все, не все. Да. Все. Ну, Там давайте не все, Там, а, все, а, все не, не все не все. Они выбирали. дополнительно им выделя, выделено было. Той звідки кажете, по ринка ніхто не підключає зі стекляшек. Та вони ж не підключаються, це через мережі, за інтернет. Через мережі, бо є. Що горда над Через чатову кри. Через чатову кри. От. З підстанції йде. Чо що стекляшка тягне від старої школи кабель? А нам каже, чому? Так? А це від світла, то крім ринку, ще були сиділи без світла і ці стіпляжки. Не всі, не всі. Тільки ні, що ти підтурив. Ні, це факт. Можна, я зв'язую, <різдятось> що. Не, не просто. Можна, член комісії і вже півчаса даже руку. Влад Владимир. Ну так вы говорите, вы говорите. А я могу Можна, я, скажи, вот, тут, вот мы сейчас сидим, дебатим, Владимир Андреевич. Ну, Давайте ну, мы вот тут решать, ну, что нам делать, потому что ну, пойдут мороза, ну, люди ну, не будут вообще без света, света ну, сидеть. Ну, Подожди. Подожди, да, Молодой да, человек, да, я вас ну, не, я не да, перебивала. Значит, против, смотрите, мое, мое предложение да, такое. Да, надо да, провести. Я сейчас сразу выйду с Так мы слушаем, скажите, что провести. Надо провести инвентаризацию всех киосков.

Щоб ми поняли, що нам на мільйон. Ми повинні підтягнути всі ми не будемо виділяти не мільйон, гривню не будемо давати. Ринок вони нам должны дати мільйон. Ми ще їм будемо давати мільйон за то, що вони капель будуть тянуть від першої школи, а стекляшки будуть питатися. Скільки на сьогоднішній день стекляшки платять? Яке їхня дольова участь? Кажуть, от каже ринок. Я ж куди знаю. Так от я за що кажу?

Нет, не работает. Кругу. Не работает. Слава Богу, маневре. Э, а вас доводиться лимит на потребление электроэнергии на, э, ну на весь рынок. А каждому киоску ви доводите лимит електроенергії? Везде на предприятиях це есть. И людина розуміє, що если вона хоче сидіть круглосуточно со светом, то вона трошки ласка, ви! — Я задала питание. Значит, мы объясняем, что если у него. лампочка, то она должна лампочка У! быть. Но если человек включает электрокамин, когда ему холодно, ну это же невозможно за каждым пробегать То есть лимита нема, да? лимита на киосе нема, А нема, не нема, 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 еще, еще, еще Поднят вопрос я. на комиссии, а он, наверное, все-таки поднимется. Все мы знаем, что как быть, задекларировано 3600 минималка. Да. Как вы видите, вот комиссии, как видите, ведение, ведение вот этого 600. ситуации. Во-первых, на предпринимателей ложится дополнительная и так нагрузка, да, по отчислению. И в два раза нагрузка раз. И если мы не будем выполнять, не повышать будем зарплату, Можно это, то значит надо... Да, да. Аренда машины, яку это рынок платит вам, на який вы ездите, скасуйте и встановите. Это 2,5 тысячи. На своей машине вы еще получаете я от рынка 2,5 тысячи. Я вам объясняю. Да. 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 То есть, то есть, смотрите, свою машину смотрите, Значит, смотрите, я проясни, мы немножко когда отошли от этих заземлений, я тогда просто руку держал, мы уже ушли в полицию. Просто для жителей, да, для жителей так, для города, которые будут смотреть это заседание, я для себя хочу прояснить, чтобы все поняли. Значит, заказчиком услуг по заземлению колоска был рынок, правильно? Ну, что все делали, это был рынок. Ну, подождите, я же правильно или неправильно, без полиции. Ну неправильно, как? Ну, вы, ну, ну, сказать, вы просили фирму провести заявление к да. Они напрямую работали с предпринимателями. Второе, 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 как мне сказали, что ходил деньги, второе, второе, собирал. Слесарь или электрик, который Рык. работает на рынке, но в тот момент он, это было не его рабочее время, он еще подрабатывал забой. забоя. Вы представляете, ходит слесарь и собирается к деньги. Это должно идти на счета специальные и так далее. Давайте как мы выясним у забоя. Как это, как это ну, вот колоббур, да? Слесарь, который работает на рынке, но в это время он не работал, а работал на забоя. Так и давайте выясним это у забоя, куда это, деньги. Мы понимаем, что выяснение будет. Я, Я не позволю, Латарь. Действительно, я периодически могу. проводит вот это земление, заземление, проверку заземления. Суть не в этом, суть, как она проводится. И как вот эти оч отчисления... Давайте так, даты не так, не манер. вы, вы, хотите а, вы, куда пошли деньги, которые заплатили да. предприниматели да, в, в размере 450 гривен. Так я понимаю? Какой это? <связи> так Мы Мы ему в устном порядке сказали, что, что э, это, например, нас это не касается вообще. Нас это не касается вообще, что это проводит напрямую фирма Забоя. Письмо Ну вот он потребитель не имел права. Я вам говорил о том, я вам говорил <связи> о, том, о том, как <связи> за <идентичность> за <связи> 300. 300. По поводу 3200. То, что вы говорили, так. вот будет такая ситуация, понимаю, прекрасно. Вот у меня у вас штатный расклад есть. Я предлагаю по штатному розкладу зменшить кількість штатных одиниць и выходить з каменного века. К чему? У вас 5 контролеров. можно сделать оплату местовых, как ну, будем простым языком называть, на счет. Люди будут каждый, каждый месяц отчитывать за аренду на определенный счет. Для этого не нужно содержать пять э, контролеров. Дальше, как оптимизировать? У вас э, кроме э, э, директора предприятия заступник. Э, далее, э, тут э, три бухгалтера: головный бухгалтер, головный экономист, бухгалтер. Аж три. Ну, у меня данные... А, 15, 15. 15. Дальше. У вас администратор. У вас кассир. Ну, как без кассира? И так далее. Ну, то есть оптимизировать... Ну, можно. давайте, давайте, давайте мы соберем совет за предпринимателей, администрацию рынка, и будем этот вопрос рассматривать. Я просто... Давайте, Ді, а от таке питання. Я уявляю, так, ви заключаєте договір з ресом, міський ринок, і пізніше ви кожному кіоску через відчитуючий щотик поставляєте ну, таке саме приблизно, як на гаражах. <посте> є общий учок і пізніше. От я хочу узнати, ви берете від, від підприємців гроші за світло по тарифу, ну, який є на сьогоднішній день в ресі. Він там міняється. Як ті гроші обліковуються? Ну, через казку и всех отдаются подпринимателю всех шкаф. А еще у вас есть менеджер с рекламой. А у вас посада есть интересная. И поселовая плата у него есть, 2210. Тут можливо, тут, тут менеджер, сіка, можливо, Давайте ми звоню розмадаємо проще. Давайте приприємателей подадуться желаючи, будемо розсматривать, як далі будемо виживати. Я ту думку, яку висловлював два роки тому, і досі прилюдню, так сказать, підтримую насчет того, що підприємці, які працюють на ринку, повинні... маты непосредственного участия, да, непосредственного участия в управлении да. рынком. И если у вас заступник, то у вас должен быть заступник с рынку, понимаете? Человек, которому вы доверяете, чтобы у вас было больше прозрачности и больше доверия. Нет, тут, тут, тут высоко, кстати, сам, сам в самом большем городе, высоко больше вопросов, всяких подозрений, всяких недомов. понимаете? Вот это у вас самая такая интересная, геозная личность, которая вводит смуту. Я предлагаю в этот. Смотрите, я хотел проект решения на эту сессию, но уже не успел, потому что у меня целая куча, те, что мы разрабатывали. Есть такое сейчас понятие на годовой Рад. На Гридовый Рад, который в три месяца будем выносить, создать предыдущие на Гридовый Рад. На Гридовый Рад. У нее сейчас увеличены полномочия. Я думаю, это как раз будет выход из ситуации участия непосредственно предпринимателей, депутатов комиссии, спецкомиссии в действиях именно рынка. И на когда будут иметь возможность менять штаты, это сейчас в их полномочиях и так далее, очень много полноважных. Поэтому я даю на это, это буду выносить. Я почему-то думаю, что определенная фракция это не поддержит для, и я потом в видео это вы покажу, когда проголосую. проголосуете. Но посмотрим. <связано> Вас. На сесію цей ваш лисак приводив тітушок. Як ви з ними розраховували? Ні, бачили в кафе, як він роздавав гроші тим, хто приводив. Де ви, і люди були не так батьки. де ви їх взяли, від ви їх приводили? Що це за питання? При чому тут я? Это ну, да. Если вы хотите задавать, вопрос высоко, давайте задавайте ему. Нет, может, это рынка кошки вы выделяли на Конечно, а как, как, как? Все на кредовые рады. Видите, ты так вот не знать, что вы собираете петушек на Тим Поэтому Но это за вами такая слава. За такая слава. Не, не надо повторять эти глупости, я это чушь. Ни одного петушки не было. Стокмака. Не было ни одного. Слава Богу, <головок> так он мы. А гидриды. если, Проводят. если что? Не кинули их привозы, вот это не так привозы. Бо я стоял біля крыльца, и он не питался, а куда я не пойти? Что вы начинаете? Тогда идите к Лосаку и спросите у него, что это на комиссии мы превращаем в базар это все? Спасибо за внимание. На базаре работаете, товарищи. Армейский, да.

Я не думаю, що це та, розглядається. Та та, да, так, що ви почуєте, що ми пропонуємо тут? Що ви кажете? Валіну давай. Ні, тут Геннадія. Слухайте, молодий сварик, ви відб'єтеся, а взагалі, без цього Ну будь ласка, то ти говори. Просить, щоб ви вже почули рішення. Ставте на голосування, бо буде час конкуренції. Так. Просто не Значить дивіться, що пропонується? Що пропонується? Ось рішення. Проблема була? Була. Проблему ми усно вирішили. Ну, хто говорить, що вирішив, хто не вирішили. Частково питання вирішилося вже за рахунок заміни якихось рубильників і автоматів, які згорівші. Мабуть, мабуть, це було не проведено вчасно профілактичні ремонти на ринку. Будь ласка. Це просто, просто, просто рубійники, заміни. Цій електроенергії вистачало. Просто підключені стекляшки. Ізвитите одну кофейню, там сколько нагревательных приборів, всі прекрасно знають. Всі, вона грибе, вона яка біля там внутрі поізолірує. Вони мені сподобалася -рив. пропозиція Людмила Миколаївни. Робити перевірку, як не відключені. Вони всі, і, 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 і всі і, і підключені. Там ця та перевірка, що А це молочний ряд водять, там же продукти, все, там плод стоять, з ринка. А вот вопрос потребления электроэнергии, И, вот это другое. А ты что? вот видишь. чтобы у сети. На Шпагина действительно уже второй год нашего депутата, когда на перед этим Громадской Рады, насколько я помню, очень было много претензий, обращений. У меня лично много свидетельств, к сожалению, пока не подтвержден, потому что судебных процессов не было запугивания предпринимателей на рынке, с его молчаливого согласия. Поэтому я предлагаю так само сделать, вынести такой же рекомендации комиссии мискового оборудования. Не доверие, да. поменять. КП «Миски рынок» – все, прошлое надо уже убирать. То есть, и он свою работу уже показал очень много людей недовольных, в том числе предпринимателей. Да, все-таки КП вот это с электропостачанием уже очень много не лет эта проблема, я нигде не актуализировал, только когда мы пришли. Может сразу покрасить все постачание. И отношение, отношение, к людям на рынке, возможно, улучшится. Да? Что люди не будут противостоять администрации, а будут с ней работать. Дивіться, тут, тут администрации. є э, як, Конечно. в нас э, при депутатській в, <coughs> в нашій каденції створена комісія, яка Андрей, а комиссия, я вам объясняю. Комиссия, вона По законодательству работа часовой комиссии є таємною. И не предляга разговоршению. Только когда они закончат, то есть мы закончим работу, только тогда отчет <свеч> мы можем предоставить ранее. Но так как рынок это бездонная яма, так само как степлосить, нам надо работать и работать и очень долго. И было бы намного легче работать с директором рынка, который идет навстречу, а не который э, просто не дает документы. Вот тогда было бы легче работать. Это еще одно предложение, почему директора надо менять, чтобы он сотрудничал с комиссиями депутатскими, с депутатами и с предпринимателями на рынке, а не воевал с ними. Он не для того туда был поставлен. Поэтому мое предложение все-таки рекомендация поменять его. Так, и, все равно не депутаты. Зази, поступила, поступила пропозиція замінити. Значить, розглянути питання, розглянути... запропонувати голові міста, розглянути питання про заміні керівника КП міської ріги. І наголосити це на сесії потім, вісім місця. Так, на сесії винести. Наголосити, що було таке рішення комісії, як міський голова тепер до цього відносить, чому він не виліз, по Ялсуковій, по шпагі, ну так, да, питання. Як він на те реагує? Що ви будете приймати на переповоду, люди не буде приймати. Так, хто за таку пропозицію прошу голосувати. Чотири за, хто утримався? Хто проти? Утримався? Один утримався. У нас тут по блоку обсудствують. Та ну, повні ревакції.